12.00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Петр Порошенко вместе с супругой почтили память жертв Голодомора. Возложили цветы к памятному знаку возле Михайловского Златоверхнего собора в Киеве. После этого глава государства пообщался с людьми, которые в этот момент были на Михайловской площади. Сегодня в Украине поминают погибших вследствие Голодомора. Четыре года назад апелляционный суд Киева определил, что их было 10 миллионов 63 тысячи человек то есть четверть населения нынешней страны. Люди умирали от голода, хотя в государственных резервах хранили значительные запасы зерна, и советская власть экспортировала его за границу. В то же время голодающих не выпускали из вымирающих сел и отказывались принимать помощь для них из-за рубежа. Сегодня по всей Украине состоятся памятные мероприятия, а в 16.00 Украина почтит память жертв Голодомора «Минута молчания». Искусственный голодомор – одно из самых серьезных преступлений прошлого века. Об этом сказал представитель Белого дома Джош Чернесс, выражая соболезнования украинцам по поводу годовщины трагедии. В Соединенных Штатах отдают должное выносливости, мужеству и силе духа народа Украины. Это качество, на которое украинцы опираются и сегодня перед лицом большой беды, стремясь построить процветающее, безопасное, демократическое государство, подчеркнул представитель Белого дома. СБУ предложит новому парламенту вести уголовную ответственность за отрицание Голодомора. Об этом накануне заявил глава службы безопасности Валентина Ливайченко. Подобная практика в мире уже есть. В Израиле наказывают за отрицание Холокоста. Не менее важным является и вопрос запрета на законодательном уровне политсилы, организовавшей геноцид против народа Украины. Это необходимо для того, чтобы в будущем такие преступления не повторились. На Донбассе, как и в 30-х годах, люди страдают от голода когда появляются концлагеря. Ответ на вопрос, кто нас уничтожал, важен для Украины и мирового сообщества. Это вопрос национальной безопасности страны, уверен Валентин Наливайченко. В дни памяти о жертвах Голодомора в Киеве открылась выставка, посвященная этой теме. На ней впервые представлены уникальные документы и фотографии о событиях 20-30-х годов в Украине. Экспозицию уже посетила наш корреспондент Вероника Сектым. Основной темой 81-й годовщины Голодомора стало сопротивление украинцев давлению большевистского оккупационного режима. На выставке представлены 16 стендов с фотографиями и документами, подтверждающими, что именно восстание украинцев против советской власти помогли приостановить репрессии Сталина по словам посетителей эту экспозицию можно назвать самой полной ведь здесь собраны документы которые ранее нигде не были обнародованы я и предыдущие выставки по голодомору смотрел но эта выставка мне больше всех понравилась во-первых она полная наиболее полная то есть начиная э, с советского правления на украине. И до конца. И здесь очень хорошо показаны э, вот фотографии и материал показан по противодействию украинского народа вот этой, э, я скажу, диктабельной политике большевизма. В пик повстанческих движений 1930 года против советских репрессий выступило более миллиона украинцев. И теперь факты, подтверждающие эти цифры, можно увидеть своими глазами. Но движение за свободу приостановил сознательно созданный геноцид украинского народа. Впрочем, даже такое нечеловеческое преступление не смогло остановить украинцев. Мы понимаем, что несмотря на эти невероятные усилия и масштабные преступления, которые забрало жизни миллионов людей, Сталину не удалось сломить украинцев. Украинцы остались как нация. Я думаю, это хороший повод для нас помнить об этих восстаниях что мы та нация, которую не удалось сломить в 1933 году, и мы та нация, которую не смогут сломить в 2014. Только в Киевском архиве СБУ собрано 200 тысяч документов, подтверждающих репрессии. А по всей нашей стране таких более 700 тысяч. И доступ к ним открыт для каждого. Большинство документов находились в архивах КГБ и были засекречены. Но сейчас это явное доказательство того, как в Украине создавали искусственный голод, а народ пытался этому противостоять фото того как властные оригинальные фото показывающие как в украине происходил искусственный голод изъятие зерна продовольствия, кукурузы здесь изображено как представители власти изымали все это в результате чего голод и наступал и в результате поддержал идею выставки и министр культуры евгений нищук по его словам с каждым годом украина узнает все больше о нечеловеческих преступлениях совершенных против украинского народа в этом году я благодарен и организаторам, и научным работникам, и исследователям за то, что они приоткрывают еще один мотив, очень важный. Ведь он в контексте тех событий, которые мы сейчас переживаем. Потому что это сопротивление власть получила и на Майдане, которое завтра мы тоже будем почитать и на востоке, и на юге страны и на на главное чтобы подобное не повторилось не повторилось продлится выставка до 22 ноября помните о событиях прошлого значит защитить себя от их повторения в будущем Вероника Сектым, михаил чаркин бтб За минувшие сутки боевики 18 раз открывали огонь по населенным пунктам с целью дискредитировать украинских военных. На Луганщине минометные расчеты сепаратистов работают с территории населенных пунктов Смелая, Раевка, Славяно-Сербск и окрестности Луганска. На Дебальцевском направлении террористы ведут огонь с промышленных объектов и жилых районов Янакиева, Горловки, Чернухина. Возле Донецкого аэропорта наблюдается повышенная активность банформирований. Вблизи села Пески боевики попытались Атаковать опорный пункт Силато. украинские бойцы атаку успешно отбили. Информация о количестве потерь террористов уточняется. Боевики же продолжают минировать территории, в том числе прилегающие к городам и селам. Разведка Села прилагает усилия для предупреждения взрывов. Террористические группировки, игнорировать... Террористические группировки продолжают игнорировать принципы гуманитарного права и международных конвенций в сфере использования определенных типов боеприпасов, вооружения и военной техники. В частности, неоднократно фиксировались попытки установления ими противопехотных мин на территориях, прилегающих к населенным пунктам. За минувшие сутки разведка сил АТО предупреждено срабатывание ряда взрывных устройств. В километре от города Счастье зафиксирован взрыв противопехотной мины. Двое бойцов сил АТО погибли один военнослужащий получил многочисленные ранения. Сейчас врачи борются за его жизнь. Всего за сутки потери наших войск составляют 14 военнослужащих. Четверо погибших и еще 10 получили ранения. Боевики в ночь на субботу обстреливали Дебальцево Донецкой области из Градов. Ранены пять мирных жителей, разрушены 20 жилых домов. Об этом сообщают в пресс-службе областного управления МВД. Несколько снарядов не разорвались. Сейчас правоохранители охраняют территорию вокруг них. Далее специалисты вывезут снаряды в безопасное место и уничтожат. В городе Золотое на Луганщине из-за минометного обстрела погиб 60-летний житель. Как сообщили в Луганской благосадминистрации, за минувшие сутки боевики обстреляли населенные пункты области 48 раз. Под огонь попали Чернухина, Трехизбенко, Крымска, Попасно, Ольхова, Макарова Петровка. Петровка. Счастье, снаряд повредил распределительную установку. Город остался без воды. В станице Луганска разрушен жилой дом, повреждены участок газопровода и линии электропередачи, из-за чего остановили работу две котельные. Устранить повреждения пока невозможно из-за боевых действий. За сутки в Украину через пропускной пункт изварины из России зашло до 20 единиц военной техники. По данным штаба АТО, колонна двигалась в направлении Луганска. На границе с Украиной продолжается ротация регулярных подразделений Вооруженных сил Федерации. Мотострелков заменяют танкисты. В районе населенного пункта Трюхизбенка все чаще летают российские беспилотники. Контрразведка СБУ задержала лидера диверсионно-разведывательной группы ДНР. Как сообщает в СБУ, проведенная совместно с Минобороны операция уникальна тем, что диверсанта с позывным "Код" схватили на подконтрольной боевикам территории. У него изъяли оружие, средства связи и карты с обозначенными на них блокпостами «Силато». Кот возглавлял группу из 20 российских наемников, которую координировала ФСБ. По заданию ФСБшника с позывным Саша боевики готовили теракты в Авдеевке. В частности, планировали заминировать автодорогу и атаковать украинский блокпост. У России нет инструментов, чтобы поддержать мировые цены на нефть. Такое заключение сделали эксперты в области энергетики, опрошенные агентством Рейтерс накануне саммита ОПЕК. Если остановить добычу нефти, замерзнут скважины. Если снизить экспорт, нефть будет негде хранить. У Москвы нет достаточного объема резервуаров для длительного хранения сырья. Новые нефтехранилища или супертанкеры она так и не построила. Тем не менее, на саммите нефтяного картеля а Вене Россия попытается убедить других производителей остановить снижение цен и сократить объемы добычи. Котировки нефти уже упали ниже 80 долларов за баррель. В то же время российский бюджет на следующий год сверстан исходя из цены в 96 долларов за баррель. Ну а далее на БТБ курсы валюты, цены на горючее. Оставайтесь с нами. Хорошего дня.